Добрый день! Представляю вам женские полуботинки Derby французского бренда Tandance. Верх модели выполнен из натуральной кожи теленка. Шлифованная обработка сделала ее более прочной и плотной, придала ей гладкость и блеск. Такая обувь отлично сохраняет свою форму и при правильном уходе долго служит. Сушите пару на колодках и используйте рожок, когда обуваетесь, чтобы избежать появления заломов. По нижнему краю модель дополнена деталями из гладкой кожи теленка. Дерби легко надевать. Когда шнурки развязаны, боковые детали свободно расходятся в стороны. Металлические люверсы защитят материал от повреждений. Такая модель может подойти людям с разным подъемом стопы. Выступающий шов на союзке повторяет форму носка, что делает стопу визуально уже. Подкладка из натуральной кожи козы тонкая, легкая и приятная на ощупь. Она уменьшает риск появления мозолей. Кожаная стелька быстро впитывает и испаряет влагу. Благодаря этому ваши стопы будут дышать и меньше потеть. Бежевая подкладка не будет окрашивать ноги. Съемную стельку можно вытащить и просушить или заменить на новую. Толстая резиновая подошва прочная, не сотрется от длительного ношения и не боится влаги. Глубокий рельеф протектора улучшает сцепление с поверхностью. Широкий рант и массивная форма подошвы – устойчивые тренды последних сезонов. Танкетка высотой 6 см поддержит мышцы вашей стопы. Носите эти полуботинки в стиле casual с брюками-чиносами и свободной рубашкой. Ими также можно дополнить широкие джинсы, футболку и пиджак мужского кроя. Образ дополнит кожаная сумка на длинном ремешке. Модель представлена в двух вариантах черного цвета – из шлифованной и гладкой кожи. Наслаждайтесь качеством с вашими новыми полуботинками Tandance.